Я бы хотел рассказать вам одну историю, которая произошла со мной. Это было 15 лет тому назад. Мне тогда еще было 10 лет. Как-то однажды я сидел с мамой на кухне и читал книжку. А в это время мама стояла и мыла посуду. И вдруг кто-то... Я быстро побежал к двери и спросил, кто там? А там кто-то с грубым голосом отвечает мне: открывай, это я. Ну же, открывай быстрее. Я был очень напуган и прижался к стенке и попытался позвать маму, а мама не слышала меня. И вдруг тот, кто за дверью, стал сильнее и с более грубым голосом говорить: открывай быстрее, ну же. И вдруг по моей спине пробежались мурашки, и я быстро крича позвал маму. И мама прибежала и спросила, что случилось. И я потихоньку объяснил маме все, что было, и она меня поругала за обман, подумала, что я все сочинил. После того, как мама меня поругала, она пошла дальше мыть посуду. И, наверное, тот, кто был за дверью, услышал мамин голос и ушел. К вечеру я забыл об этом случае, и на протяжении 15 лет кто-то стучит к нам в окно. Но странно, мы живем на 10-м этаже. Я боюсь.